Всем привет, дорогие друзья! Сегодня я расскажу вам, как превратить вашу старую стиральную машинку в новую при помощи таких простых манипуляций с использованием обычной крестовой отвертки и процессора-ингибитора на 56-нанометровом техпроцессоре. А все начинается с откручивания первого болтика. Погнали! Так, вот здесь вот сейчас вот что-то будем. Так, крутим, вертим, где болтик, вон болтик, да? Вот, значит, крутим, вертим, и что-то происходит. А нет. Крутили, повертели. Теперь надо засунуть процессор в материнскую плату вашей стиральной машинки. Вот, значит. Тут где-то у нас лючок должен быть. Сейчас я... Да, вот я нашел альтернативное место. Тут, короче, у нас жидкостное охлаждение. Вот, помещаем процессор просто. Да, вот сейчас он у нас встанет. Все, ребят, процессор мы установили, теперь нам нужна память. Память мы используем жесткий диск на 500 гигабайт, самсунговский, поколение трансформеров XZBM16, что-то там, саташное подключение, вот сейчас будем его подключать, наверное, вот. Здесь, короче, будем вставлять жесткий диск сюда. Процесс мутации уже начался. Видите, машинка уже начинает протекать потихонечку. Вот сюда будем вставлять. Надо сначала открутить немножечко. Откручиваем, да. Сейчас будет, короче, потечет охлаждение жидкостное. Вот, значит, вот оно уже, процесс пошел. Надо ускорить его, как бы. Вот выпускаем лишние жидкости. В общем, вот процесс окукливания уже начался. На выходе завтра будем уже иметь новую стиральную машинку на 5 литров со всеми навороченными функциями. А пока что передаем слово нашим аналитикам. Вообще этот чип, он, короче, вообще универсальный. Сейчас еще покажу один способ его использования. Так сказать, рекламная интеграция, все дела. В общем, опять же, берем этот же процессор 2001 года. Идем к вашей мышке, ну, к старой, там, я вот купил какую-то китайскую, там, Red Dragon, там, за 800 рублей. В общем, вот, смотрите. С помощью нехитрых манипуляций мы помещаем вот в подсознание этой мыши и вернемся через 2 суток. Собственно, возвращаемся к исходнику. Так, что-то у нас не то немножечко получилось. Я понял. Жидкостное охлаждение осталось, но повлияло на чипированную деятельность нашего техпроцесса 56-го, да. В общем, надо еще подождать. Так, ладно, время прошло. Давайте достанем наш чип-ингибитор непосредственно из ложи. Собственно, вот жидкостное охлаждение, как видите, испарилось. Чип в порядке, все отлично. То есть его можно будет повторно использовать.